23 грудня Михайлу Григоровичу Водяному виповнилось би 90 років. Він одна з найбільших легенд Одеси, символ нашого міста. Його ім'я носить Одеський академічний театр музичної комедії. В літературній вітальні Одеської дитячої бібліотеки імені Аркадія Гайдара відбулася зустріч артистів театру музичної комедії з одеськими школярами. Літературний редактор театру Юнія Сагіна розповіла біографію Михайла Григоровича. Виявляється, народився він у Харкові, а вперше до Одеси потрапив у досить зрілому віці. Він не був красеним у загальноприйнятому розумінні цього слова, але мав неймовірну харизму, яка змушувала людей не зводити очей з персонажа, якого він втілював. За легкістю, з якою він грав свої ролі, стояла важка праця, постійна робота над собою від народження. Михайло Григорович мав дефект мови, але стільки працював над своєю вимовою, що він став зовсім непомітним. І так он піодарівав все. Он дійсно без працював і только він був весь погружен в театральне діло. Займався виключно роботою надрожні і какби способствовав процвітанню своєї колективу. У репертуарі Михайла Водяного були і Дулітл, і Боні, і Рептав'є, але найорганічніший самобутньо він виглядав в ролях одеситів яшки боксира і Мішки япончика. А он просто внес вот в Одессу такую вот актерскую изюминку, вот тот колорит, который вот, вот вы говорили, допустим, приехали там в другой город, например, я поступала в Киеве, когда я говорила, я одессинка". О, Сигур, где Михаил Григорьевич Водяной. Понимаете, то есть как, по каким меркам он тогда уже очень... То есть Одесса, она всегда имела каких-то таких личностей, которые очень отличались от очень многих людей. Мелко работаете, молодой человек. Простите, не имею чести. Япончик Михаил. Что вам угодно? Ну, сколько вы сейчас заработали? Каких-нибудь 20-30 кусков. И заметьте, 10 из них вы сейчас отдадите мне. А за него можно было бы взять все 300. Разрешите? Спасибо, я шутя. И вот это, конфеты Туди, ваши Ой, любимые. Спасибо. Был бы сейчас здесь костя, так все женихи разбежались бы как один. Это что, намек? Нет, это не намек. Это прогноз. Тутя, я тебя жду. Иди домой. Иду, тетя Оля. Сонечка, на конфетку. Спасибо. Угости лучше своего жениха. Костя куприянов. Он очень любит Яшкины конфеты. Тузик. Какая невоспитанная эта Костов, да? Ну что вы хотите, наша девчонка? Разве она понимает жизнь? Жених это жених, а жизнь это жизнь. Что не так? Конечно, на самом деле. Неужели от того, что у меня есть жених, я уже ни с кем не могу снова сказать? Да? Абсурд, абсурд. Ну что сделается с вашим женихом, если вы поедете со мной в Аркадию? Когда? Сегодня, сейчас, нас ждет мировая компания. Нет, Яшенька, сегодня я не могу. Почему? сегодняшний вечер я обещала провести с ним. Ну и что? Я ему дала честное слово. Лора, нужно быть выше этого. Нет, Яшенька, сегодня я никак не могу. Завтра, пожалуйста. Лора, вы же не точка. Вы же культурная женщина. Ну неужели вы не можете сказать, ну что у вас заболела тетя, я mm -hmm. знаю. Ну а если Костя приедет в Аркадий и увидит меня с вами, а? Лора, я человек простой. Я моряк. И привык смотреть опасности прямо в глаза. Если Костя приедет в Аркадию, мы спрячемся. Михайло Григорович став першим з артистів оперети, хто отримав звання народного. Провінціальний артист, тобто не московський, не ленинградський, а одеський артист, там, першим народним артистом, так званим легким, мелкобуржуазним, що його називали в советское время жанр, і тому і артистам цього жанру звання не присваювали дуже довго. Но Водяной покорил своим искусством, покорил людей и Дело не в звании, а дело в том, что действительно вся страна его любила, как своего народного артиста. А в Одессе, в Одессе его просто считали своим. Его, если встречали на улице, говорили, он Миша идет, Миша, привет. То есть он был как член семьи, как родной, как родственник, как самый любимый человек. И когда с ним что-то случалось, в Одессе тоже говорили, ой, Миша, инфаркт. Еліс слава богу, інше вишов із больниця. То був близький радної любими чоловіки. Роль в яркі буксіра стала першою такою ролю, яка садніла його садіси. Вадяне займався і адміністративною роботою. Він багато років очолював одеське відділення спілки театральних діячів а у 1979 дев'ятсот сімдесят дев'ятому році став художнім керівником і директором рідного театру музичної комедії. Завдяки енергії і авторитету Михайла Водяного в Одесі було побудовано сучасну будівлю театру, куди й переїхала оперета. Більше 40 років грав Михайло Водяний в Одеському театрі музичної комедії створив більше ста ролей. Талановитий майстер створив галерею яскравих сценічних образів, завоював широку популярність та безмежну любов глядачів. Його по праву назвали королем оперети. Всесоюзну любов принесла акторові роль Папандополу у кінофільмі Весілля в Малинівці Світана. Не пускай Бьем бомбы! что это же я, Папандопула. Слушай, что-то мне не нравится здесь режим. Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера. А кем ты был в мирное время? Я имел много специальностей. За шею состоял на особом учете в Одесском уголовном розыске. А кем ты был в мирное время? А я служил в полиции. Эй, не бойся, мы своих не трогаем. А ну, ручки! А ну топай ножками! Ну! Так говоришь, пьем бомбы? Это ж мой гардеробчик! Ах ты разбойник! Ах ты бандит! Это же все мое! Все твое! А я не люди! У Убери ножичек! Захолю! Убери ножичек! Сделаешь дырку, потом не запломбируешь! Ну! Давай по-честному, пополам! А ты не обманешь? Ты меня знаешь! Так! Это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это обратно тебе. Это все время тебе. Ой! Что ты хапаешь? Что ты хапаешь? Не, я такой фасон не ношу. М -м -м. Так, я себя не обделю. Часному. Сьогодні образ попандополов втілив народний артист України Микола Завгородній. Привет. Привет. О, ты, как тебя зовуть? Владик, дуже приємно. є один Илпатори, то Ну нормально, вы давно уже сидите тут, я не соскучился, да? Нет. Нет, нормально. Скучаете, все нормально, да? Ну, конечно. Ну, ну хорошо. Кстати, вы знаете, я так рвался на эту встречу, говорят, такие будут ребята, там все супер. Нет, Варя, еще Гиби хотел приехать. поехали. Там такие пацаны будут, девчонки. Он говорит, к сожалению, я не могу поехать. Что случилось? Я кричу к брату на свадьбу, говорю, ты что, сумасшедший, сколько тебе лет? Он говорит, сто лет. А брату сколько? Сто десять. Что, сто лет хочет жениться? Не хочет. Папа заставляет. Нет, ну поскольку мы все-таки в Одессе, вспомним несколько одесских анекдотов. Одесский дворик, мама в окошко выглядывает, кричит, Стасик, что, иди домой, а что, я уже замерз? Нет, ты уже хочешь кушать. Или такой мужик продает палочки, такие выстроили, аккуратно сделали на да, привозе. Другой подходит, что там продает. Палочки очень особенные, палочки для определения погоды. Палочка стоит 10 гривен. А как она действует? Очень просто. Вы сидите дома, вам скучно, вы хотите узнать, какая погода, берете форточку, открываете, форточку, берете палочку, выставляете, держите собираете, смотрите. Если она мокрая, значит на улице идет дождь. Так я могу и руку выставить. Ну, или так. трамвае едут, например, там много людей. Скажите, вы выходите на следующий, да. А перед вами выходят, да. А мы у них спрашивали, да, что они вам сказали. Или такой, знаете, да, вот если мне нравится хороший, два друга, школьных товарища были друзьями, и вот потом институцию закончили. Потом бизнес, это вот наша жизнь, все, стали кровными врагами. А были друзья вообще. И вот они, Миша и Боря, встретились на Дерибасовской через много лет. В день примирения. И вот этот Миша говорит, Боря, в этот замечательный день, день примирения, мы должны помириться. Я тебе от всего сердца, от всей души желаю того, чего ты желаешь мне. Нет. Опять ты начинаешь. <свят> вот. Ну, еще часто спрашивают, почему долго не было. Владик, ты серьезно почему долго не было? Я же был на курорте. На южном берегу. Северо Ледовитого океана. Сейчас была получше вернулся, в милиции работает. Пять суток отработал, осталось здесь. Что <свят> ага, вот кстати, они тут еще пилицы, гаишник останавливает машину, а за рулем красавица блондинка. Он подходит, говорит, ваши права, на <свят> что? <свят> ваши права. А что это такое? <свят> говорит, такая штучка с этой карточкой, где ваше лицо изображается. Она что? долго рылась в сумочке, достает зеркальце, дает ему зеркало, он зеркало. <свят> ну а что же вы сразу не сказали, что вы тоже милиционер? Вот. Ну еще часто спрашивают, женат или нет. Ответ один. И кто за такое пойдет? Но я до сих пор имею интерес до моей Маруси. Композитор. Нормально играет? Это я ее научил. На морском песочке я Марусю встретил. В розовых чулочках дали я в корсеньки. Ай, отруч. Эй, трю, эй, трю. Талия, жир, и в бюлочках, эх, трр, эх, трр, талия в корсете. О! Все дожди, решку, погонятся в битву. патруль облал, заштормила море. До свидания, пала, и я вернусь об Я беруся в свої. Я беруся в Бал на честь короля. Так називається вистава, яку щорічно дають в пам'ять про великого майстра. В ній оживають його найкращі сценічні образи: попандополо, мішка, япончик, яша, буксир. За життя Михайло Ведяний втілював образи Одесита. Він був і залишається одним із символів Одеси сьогодні.